Здравствуйте, дорогие родители! Сегодня мы посвящаем наш видео-вопрос ингаляторам. Как выбрать ингалятор, нужен ли он в домашних условиях и какой тогда ингалятор? Конечно, разные фирмы предлагают широкий ассортимент, и каждый ингалятор имеет свое предназначение. Во-первых, мы должны обратить внимание на то, при каких ситуациях стоит делать ингаляции, зачем он нужен. Мы должны знать, что действительно наибольший эффект при ОРВИ – это при выполнении ингаляции веществами щелочного характера, теплыми щелочными растворами, которые благоприятно влияют на слизь, в носоглотке, в бронхиальном дыхательном дереве. Если же мы хотим лечить какие-либо тяжелые острые заболевания, как ангина или же острый тонзиллит, или хронический, который обостряется, ингалятор нам здесь не поможет. Это заболевание не для лечения в домашних условиях. Вы должны четко для себя представлять, при каких состояниях вы можете пользоваться этим оборудованием в домашних условиях, а при каких состояниях вам необходимо обязательно обратиться за врачебной помощью. Значит, поговорим об ингаляторах. Что же это такое? Ингаляторы – это такие устройства, которые создают аэрозоль. Аэрозоль – это капельки жидкости в газе, которые доносятся в разные отделы под давлением в дыхательные пути. В верхние дыхательные пути, в нижние дыхательные пути. Потому какой размер этих частиц, капелек и по той силе потока, которой они направляются, ингаляторы делятся на паровые ингаляторы, это которые более-менее такие струйные, и мелкие частицы дисперсные, которые более создающие облако типа небулайзеров. Мы должны знать, что к струйным ингаляторам относятся компрессорный ингалятор, ультразвуковой ингалятор, ну и очень часто использующий паровой ингалятор. Эти аппараты недалеки от тех ингаляций, которые раньше были очень широко распространены. Это дышать над картошкой, дышать над травами. Для маленьких детей, как мы понимаем, они не очень безопасны, во-первых. Во-вторых, мы должны четко представлять, у каждого ингалятора, как я сказала, есть свои функции. Берем компрессорный ингалятор. Компрессорный ингалятор дает нам размер частиц от 0,4 до 0,1 при различной силе потока. Естественно, такой ингалятор прекрасен в использовании в домашних условиях. Я покажу вам такой ингалятор, как он выглядит и как им пользоваться. Но минус этого ингалятора: нельзя проводить ингаляции деткам в лежачем положении, особенно это груднички, обязательно они должны быть в вертикальном положении, полувертикальном. И второе — это звук. Звук, который создается таким ингалятором, не всем малышам нравится, на некоторых малышей он наводит ужас. Это шумящий, гудящий звук. Продемонстрирую вам, вы должны знать, что такое компрессорный ингалятор и какой звук он производит. Что касается ультразвуковых, это ингаляторы, для которых не обязательно маска. Он бесшумный, и плюс его в том, что детки могут спать спокойно, лежать в горизонтальном положении, рядом будет стоять ингалятор, распылять аэрозоль, распылять различные дисперсности частички и таким образом проводить ингаляции. Но опять же, мы не можем отрегулировать поток, мы не можем его направлять в верхние и нижние дыхательные пути, если дыхание ребенка из-за отека или каких-либо других проблем затруднено, ультразвуковой малоэффективен. Многие фирмы предлагают такую функцию, как небулайзер. Небулайзер — это аэрозоль распыляется в виде облачка. И эти частицы, они проникают до альвеол настолько глубоко. Это плюс тех небулайзеров, потому что частицы жидкости с лекарственным веществом или водички, они мелкого диаметра под большим давлением распыляются и проходят бронхи, бронхилы и до самых альвеол. Это раз. Очень хороши небулайзеры при обструктивных хронических бронхитах и бронхиальной астме. Они незаменимые помощники в семье, где ребеночек есть такой, да и взрослый с такой нозологией. Мы возвращаемся опять же к нашим
ультразвуковым и компрессорным, более распространенным ингалятором, которые чаще всего избираются родителями. Мы должны знать, что обращаем внимание на два компонента при выборе ингалятора. Это сила частиц, возможно регулировать, невозможно регулировать, наличие масок, детской, взрослой маски и желательно мундштука для того, чтобы мы могли ингалировать ротовую полость непосредственно, без затрагивания верхних дыхательных путей, если нам необходима ингаляция такого характера. И при проведении ингаляции мы должны знать, что скорость потока этих частиц, при какой скорости, с какой скоростью мы будем проводить ингаляцию. Мы определились, какие бывают ингаляторы, мы разузнали теперь, как они у нас работают, что они с газом лекарственные вещества поднимают и так далее. Теперь посмотрим непосредственно один из примеров. Вот пример компрессорного ингалятора. Он небольшого размера, очень удобный, элементарный в своем устройстве, но такая крышечка. Здесь есть включить-выключить клапан. Здесь есть специальное отверстие для фильтра. Фильтр мы обязательно меняем и присоединяем непосредственно маску. Берем масочку. Смотрим, какие у нас есть в комплекте маски. В комплекте у нас есть взрослая масочка для взрослого, специально фиксирующей металлической пластиной на нос, и резиночка для фиксации, потому что состояния бывают разные. Иногда бывают такие тяжелые состояния, что еще удерживать себя в вертикальном, полувертикальном положении, еще и держать постоянно маску, это очень сложно. Значит, масочка. И мундштук, о котором я говорила, распыляющий аэрозоль здесь и потоком прямым здесь. Чтобы вам более наглядно продемонстрировать, как мундштук у нас может работать, вот такая вот картиночка. Если мы клапан поворачиваем на полную, у нас идет массивный поток. Если минимальный поворот клапана, то у нас минимальный поток и, соответственно, частота аэрозоля и дисперсность частиц минимальная. Теперь детская масочка. Детская масочка, опять же, с металлической пластинкой и с резиночкой. Снимаем детскую масочку, смотрим, что же у нас тут такое интересное. Это наша капсула, в которой происходит непосредственно процесс превращения специальной жидкости лечебной, лекарственной в аэрозоль. Все очень просто. Смеситель, который мы не трогаем ручками, и дозируемый стаканчик, в котором максимально 5 мл. Максимальная жидкость для ингаляции от 10 до 15 минут. Клапан, о котором я вам рассказывала, вот здесь, который регулирует поток и размер частиц. Все очень просто. Мы можем одевать насадку для проведения ингаляции в ротовой полости и масочку для проведения ингаляции нос, ротоглотка. Что нам необходимо? Мы берем просто, собираем необходимые компоненты, нашу специальную капсулу со смесителем, выставляем размер частиц, какой нам необходим, и устанавливаем насадку. Движением руки присоединяем очень просто к ингалятору вот так вот трубочку, вот такая трубочка достаточно. Одеваем новый фильтр и устанавливаем, включаем, и идет распыление. Чаще всего ингаляции производятся физраствором, как я говорила, при ОРВИ характерны очень эффективные ингаляции физраствором теплые щелочные. Некоторые родители любят проводить боржоми без проблем, только, пожалуйста, предварительно выпустите газы и подогрейте. Жидкость любая, которая проводится ингаляция, должна быть теплая. Что мы делаем? Шприц-двоечка, вот наша иголочка, мы вводим в баклажку с физраствором, набираем кубик вещества, пожалуйста, поднимаем нашу капсулу, вот так, вводим жидкость, смотрим,
Если нам необходимо, например, в ингаляцию добавить какой-то лечебный компонент, мы можем добавить тот же лазолван. Обязательно обращайте внимание на название препаратов. Должно быть написано, что это раствор для ингаляции и перорального использования, потому что если не указано, что это для ингаляции, такой препарат самостоятельно использовать нежелательно. Что касается травяных препаратов, то же самое. Если не указано, что это для ингаляции, пожалуйста, не экспериментируйте, это ваши дети. Вы не должны придумывать какие-либо народные рецепты, либо то, что соотношение прописано доктором, либо мы используем общепринятый канон физраствор щелочной, либо физраствор, либо щелочной боржоми. Итак, мы включаем наш ингалятор. Мы установили клапан закрытым и смотрим. Не пугаемся звуком. Вот таким образом у нас идет поток. И ингалируемся. Хочу обратить ваше внимание на то, как мы должны ухаживать за ингалятором. Это очень важно, потому что некоторые родители потом спрашивают, почему вся семья вдруг заболела, хотя всем делали регулярные ингаляции, что-то не так с ингалятором, фильтр постоянно забивается. Очень важно правильно ухаживать. Правильный уход – это правильная обработка. Что мы делаем? Первым делом мы выливаем из колбы содержимое. Второе, что мы делаем, это промываем трубочку и масочку под проточной водой. Части, которые входят в смеситель, мы заливаем горячей водой, горячей, не кипятком, не кипятим, а горячей водой. Оставляем на 10, 15, 20 минут, у кого сколько выдержит терпение. А потом раскладываем все вымытые части спокойно на столе и просушиваем. Просушиваем, кто-то включает специально вентилятор, чтобы обдувалось воздухом быстрее, высыхало, кто-то просто оставляет на поверхности стола, пока не испарится лишняя жидкость. И складываем. Никаких проблем в хранении нет. Ингалятор, который я вам сейчас показала, это компрессорный ингалятор, которому уже около 3 лет. Никаких проблем, слава богу, с его использованием не было. Могу вам сказать еще то, что при любых начинающихся симптомах ОРВИ вы можете использовать как превентивный метод ингаляции физраствором или боржоми. О том, когда нельзя использовать ингалятор и опасно ли использовать ингалятор, при каких состояниях лучше воздержаться, мы поговорим в следующем видео. Спасибо за внимание, будьте здоровы!